Ну а теперь по старому казацкому обычаю, кто заходит носить на, на казацкую, обязательно принимается в казаки. Мужик, держимся. Да, молодой. Молодой. Успокойтесь, ну, да. все нормально. Нет, держи сам. И не должен уронить. Эй! Вот так вот. И не должен уронить. О, состоялся, вот. состоялся. Вот это молодец. молодец да? Проходи дальше. <гум> далеко не <відходьте, гум> Далеко не уходите. Давай. Детям нельзя. Детям не а а компот. А почему? Это компот. А напи, детям свей. Ну не хочет, не надо. Давай, Ой, есть. Ой, козак Берем шашку, не хочет, не надо. На у мне на экране. Вот, молодец. Вот, вот казак. Ну что, принимаем казаки. <говорит> Но ну, обычно вот печки были небольшие, вот такие, как здесь у нас стоят. <говорит> вот. Кстати, э, здесь э, даже э, невест выбирали там где более красивый расписанный дом. Этим занимались обычно дети, девушки и так далее и все подобное. У кого был красивее, тот богаче невеста считалась. У того было больше времени на вот эти вот все выделывания. Вот. Ну, здесь вы видите вот это вот кровать позапрошлого века. Поза, не прошлого, а позапрошлого века. Вот. Но там э, дома, вот эти конструкции вот этих домов, да, вот, была э, независимо, богатый, бедный. То есть практически они одинаковые. Естественно, были оружие, в каждом доме было. И неважно, был там мужик или не был. Оружие, лук, саб. Да. Смотрите, даже окна выходят только во двор. Только закрыто все было. Снаружи отсюда не добраться. Даже животные были закрыты там. Вот. И оружие, естественно, были. В заборе, кстати, вот так же и стояли отверстия. То есть забор был со щелями. Чтобы можно было поражать. И мелкие такие, 5-6 человек татар, допустим, да, они не рисковали нападать на такие поселения. Вот если стоит хатынка дома под соломой, там и все такое прочее, которую легко было спалить. Естественно, они забирали скот, людей оттуда вот забирали. А на такие вот дома, крепости, как называют, граждан. Сейчас строят, остались очень много таких домов на Западной Украине. Вот таких домов.

Спрячьтесь под ногами. под ногами. Спрячьтесь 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 под ногами.

你是不是忘记什么了？ Стой, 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 я сам. надо. Иди сюда, смотри, как мальчики стреляют. Так, держим. Опа, опа. Давай. О, все можно. Ты говори, как ты хочешь, все можно. Здесь детям все можно. Давай. Держи. Я могу сам наделать. ну. я, Опа! О! Ух ты! Симованка. Еще Ничего раз! Всего себе! Вот.